Первое Царств 15, 22, 23. Читаем 2 стиха, 22, 23. «И отвечал Самуил: неужели все сожжения и жертвы столько же приятны Господу, как послушание гласу Господа? Послушание лучше жертвы, и повиновение лучше туковнов. Ибо непокорность есть такой же грех, что волшебство, и противление то же, что идолопоклонство. За то, что ты отверг слово Господа, и он отверг тебя, чтобы ты не был царем». Аминь. Irmãos, esse texto que nós lemos, ele fala do momento aonde Deus, pelo profeta Samuel, rejeita a Saul. Братья и сестры, текст, который мы прочитали, он говорит о том, как Бог через пророка Самуила, он отвергает Саула. O nosso assunto hoje é fundamentos da obra. И тема наша сегодня– это основы Божьей работы. E por uma orientação do Senhor, nós hoje vamos falar do reinado de Saul e na próxima semana no reinado de Davi. И по откровению от Господа мы сегодня будем говорить о царстве Саула, и на следующей неделе мы будем говорить о царствовании Давида. E os irmãos vão ver como fundamento aquilo que agrada a Deus e que desagrada a Deus. И как основу вы будете видеть, что угодно Богу и что не угодно Богу. Percebam que a Bíblia, ela fala por muitas vezes de duas pessoas, um que agrada a Deus e outro que não agrada. И можем посмотреть, что в Библии очень часто говорится о двух типах людей. Те люди, которые угождают Богу, и те люди, которые не угождают Богу. Ela fala, por exemplo, de Caim e Abel. Например, Библия говорит про Каина и Авеля. Caim desagradou a Deus e Abel agradou a Deus. Каин, он не угодил Богу, а Авель, он угодил Богу. Fala de Esaú e Jacó. Говорится о Иакове и Исаве. Esaú desagradou a Deus e Jacó agradou a Deus. Исав, он не угодил Богу, а Иаков угодил Богу. Fala de Esté e Vasti. Говорится про Астинь и Исфирь. Esté agradou a Deus e Vasti desagradou a Deus. Астинь не угодила Богу, а Исфирь угодила Богу. Sempre veja Deus ensinando, mas o maior exemplo é Saul e Davi. Видите, всегда Бог, он нас учит, и самый большой пример– это как раз Саул и Давид. O primeiro rei de Israel e o segundo rei de Israel na sequência. Первый царь Израиля и следующий второй царь Израиля. Um agradou o Senhor, obedecendo, no caso de Davi, e outro desagradou a Deus, desobedecendo, que é o caso de Saul. Первый угодил Богу, он был послушным, это случай Давида, а второй он не угодил Богу и был непослушным, это Саул. Como já falei, era o tempo do profeta Samuel naquela época. Как я уже сказал, что это было время пророка Самуила в то время. Samuel já era velho, entrado em dias, a palavra fala, e os seus filhos não serviam o Senhor como ele servia, de todo o coração. Самуил, он уже был пожилым, и его дети, как Божье Слово говорит, они не были такими, как Самуил, они не служили Богу от всего сердца. O povo de Israel pediu um rei, queria que Israel tivesse um rei como as demais nações da época. И израильский народ, он просил себе царя, они хотели, чтобы у них было, как и у других народов в то время, чтобы у них тоже был царь. Samuel se entristeceu com aquele pedido, mas o Senhor falou para ele: eles não rejeitaram a ti, mas rejeitaram a mim. И Самуил огорчился из-за этой просьбы народа, но Господь ему сказал так, что они отвергли не тебя, но меня. Porque, amados, a grande verdade é que quem reinava em Israel é o Senhor, porque o Senhor, ele é o verdadeiro rei de Israel. Потому что на самом деле, кто царствовал в Израиле, это был Господь. Господь это был истинный царь Израиля. Mas o Senhor atendeu o pedido do povo. Но Господь, он услышал и ответил на просьбу народа. E Saul foi escolhido de acordo com o coração do povo.
И Саула избрали в соответствии с желанием сердца народа. Porém, amados, eu quero deixar claro aqui que Deus não escolheu Saul para pecar e errar com o Senhor. Não foi isso. Но смотрите, я хочу отметить, что Бог избрал Саула не для того, чтобы он грешил и неправильно поступал перед Богом. Até porque o seu chamado foi cheio de sinais. Даже посмотрите, что призвание Саула, оно было исполнено знамений. Ele foi ungido, assim como Davi foi, Его com óleo. помазали точно так же, как и Давида помазали Елеем. Ele profetizou junto com os profetas. Он пророчествовал вместе с пророками. Ele recebeu sinais do Senhor confirmando ali a sua escolha. И он получал знамения от Господа, которые подтверждали то, что Бог его избрал. Então, a mesma oportunidade que Saul teve, os irmãos verão no próximo culto, Davi também teve a mesma oportunidade. То есть те же самые возможности, какие были у Саула, вы увидите на следующем занятии. У Давида будут точно такие же возможности. Saul, ele era muito alto, Саул, он был очень высоким. de uma boa aparência, Он очень красивый был. mas não guardou aquela bênção que Deus tinha para ele. Но он не сохранил то благословение, которое Бог имел для него. Eu já quero falar uma expressão que nós usamos para que os irmãos guardem consigo. Era uma obra de aparência, a obra de Saul era uma obra de aparência. И я скажу такое выражение, которое мы используем, что работа Саула или дело Саула– это была работа, которая имела внешний вид. O primeiro ensino para os irmãos aqui hoje: Deus está preocupado com o coração e não com a aparência. И первый урок для нас сегодня, что Бог, Он смотрит на сердце, а не на внешность. Não é somente parecer servo de Deus, é realmente ser servo do Senhor. Нужно не только внешне выглядеть Божьим слугой, нужно действительно внутри быть Божьим слугой. Bom, começou então o reinado de Saul. И таким образом началось царствование Саула. E como os irmãos sabem, já porque já estão tempo servindo o Senhor, todo mundo que é abençoado na obra do Espírito Santo, na obra de Deus, é provado. И как вы уже знаете, братья и сестры, потому что вы уже определенное время с Богом, каждый, кто хочет получить благословение в работе Святого Духа, проходит через испытания. E aí Saul não passou na sua primeira prova. И Саул, он не прошел через свое первое испытание. Havia ali uma guerra constante contra os filisteus. Eles eram inimigos de Israel históricos. Историческими врагами Израиля были филистимляне, и в то время была постоянная война с филистимлянами. E o Samuel orientou a Saul e falou o seguinte: olha, você vai para a guerra e você vai me esperar ali 7 dias. И Самуил, он дал руководство для Саула и сказал, ты пойдешь на войну, но ты будешь ждать меня 7 дней. E aqui nós vemos aqui a vontade de Deus estabelecida. И мы видим, что здесь была Божья воля, которую он установил. O profeta e o rei. Что он был что там говорится о пророке и о царе. Se o rei fizesse o que o profeta estivesse mandando, o reino seria do Senhor. Что если царь, он не делал то, что повелевал пророк, то тогда царь был не от Бога. Mas se ele desobedecesse, o reinado seria dele, de Saul. Но если бы Саул, он подумал, что если я не послушаюсь, то тогда царство мое будет. E começou a prova, porque a palavra fala que a guerra ficou intensa. Итак, началось у него испытание, потому что слово говорит, что война была интенсивной. E o povo começou a dispersar. И народ начал разбегаться. Então, segundo ensino, a nossa vitória não está no povo, não está nas pessoas, está no Senhor. Второй урок для нас сегодня, что наша победа, она не в народе, наша победа, она не через людей, но наша победа, она в Господе. Mas Saul, que simboliza uma obra de aparência, ficou muito preocupado com isso, com o povo.
Но Саул, который является прообразом как бы дела, внешнего дела, внешности, то он очень переживал как раз о народе. E no sexto dia, veja, Samuel mandou ele esperar 7 dias. No sexto dia, ele sacrificou ao Senhor uma oferta. И смотрите, Самуил сказал ему ждать 7 дней, но на шестой день Саул он принес жертву. Só faltava um dia. Не хватало только одного дня, ему нужно было подождать. Ele acaba de sacrificar, Samuel chega. Только он закончил приносить жертвоприношение, и сразу пришел Самуил. Самуил, да. E, e Samuel falou para ele uma palavra dura. И Самуил сказал ему очень жестокое слово. Não guardaste o mandamento que o Senhor te ordenou. Почему ты не сохранил, не исполнил заповедь, которую сказал тебе Господь? O Senhor iria confirmar o teu reino. Господь бы утвердил твое царство. Já tem buscado o Senhor para si um homem segundo o seu coração. Но Господь, Он найдет человека по сердцу своему. Então, percebam, irmãos, percebam que a situação dele ficou muito difícil, porque o Senhor rejeitou a Saul. Так, смотрите, что ситуация была очень сложная, потому что Господь, Он отверг Саула. Amém? Аминь. Então, ficou reprovado na primeira prova. Итак, было у него первое испытание. Ficou claro que ele era desobediente. И стало понятно, что он непослушный. Ficou claro que o reino era dele, não de Deus. И стало понятно, что он считает, что царство – это его царство, не Божье. Esta é a obra de Saul. И это как раз работа дела Саула. Veio então um segundo teste sobre ele. И теперь второй текст, который про Саула мы прочитаем. O Senhor tinha uma demanda contra os amalequitas. Прошу прощения, это второй тест будет сейчас для Саула. У Бога было повеление против амаликитян. Os amalequitas eram inimigos de Israel desde a época de Josué. И со времен Иисуса Навина амаликитяне, они были врагами Израиля. E eles tinham uma tática que era ferir os que estavam caminhando no deserto, que ficavam para trás, os mais fracos. И у них была такая тактика. Они поражали тех, кто шли в пустыне сзади, кто были самыми слабыми. То есть они самых слабых поражали. Era um povo traiçoeiro. Это был жестокий народ. E Deus queria tirar aquela mentalidade daquele povo da face da terra. И Господь хотел убрать этот народ, этот такой менталитет с лица земли. E o Senhor orientou que Saul fosse e aniquilasse aquela nação. И Господь повелел, чтобы Саул пошел и разрушил эту нацию. E Saul foi, né? Eu vou cumprir, certamente eu vou cumprir, Deus vai me abençoar. И Саул пошел, он говорит, да, конечно, я исполню, и Господь меня благословит. Ele foi, ele venceu a guerra, até talvez com certa facilidade, e porém ele não cumpriu a orientação que o Senhor tinha dado. И он пошел, он исполнил повеление, он победил в войне, но он не исполнил то повеление, которое Господь ему дал. Porque era muito comum naquela época que o povo vencido, ele era despojado pelo povo vencedor. Потому что в то время очень было популярным, то есть нормальная практика была, что народ, который терпел поражение, то есть народ, который побеждал, он брал себе что-то как добычу из того народа. Só que o Senhor falou que não queria despojo. Но Господь сказал, что Он не хочет, чтобы они что-то себе брали. E Saul guardou o melhor das ovelhas e preservou o rei dos amalequitas. Но Саул, он взял себе самых лучших из овец, и он сохранил царя амаликитян. E Samuel novamente foi até Saul. И Самуил снова пошел к Саулу. Saul falou, né? Olha, cumpri
a revelação do Senhor, certamente Deus foi glorificado. И Саул сказал, смотри, я исполнил Божье повеление, действительно, Бог был прославлен. Aí Samuel falou assim: que barulho é esse de ovelhas que estou ouvindo aqui? А Самуил сказал так, а что это за звук от овец, который я слышу здесь? Aí Saul disse: nós guardamos o melhor das ovelhas para sacrificar ao Senhor. А Саул сказал так, мы взяли и сохранили самое лучшее из овец, чтобы принести в жертву Господу. E foi o texto que nós lemos, né, os 2 versículos. И это как раз был тот текст, который мы прочитали, эти 2 стиха. O Senhor falou assim, através de Samuel: Saul, o Senhor tem mais prazer em sacrifícios do que em obedecer? И тогда Самуил сказал, неужели все сожжения и жертвы столько же приятны Господу, как послушание глазу Господа? E o Senhor comparou ele como um idólatra. Ó, isso aí, esse pecado seu de desobediência, é pecado de idolatria. И Самуил сравнил его с идолопоклонником. Он сказал, что непокорность– это такой же грех, что волшебство, и противление тоже, что идолопоклонство. Irmãos, e aqui vem um grande ensino do Senhor também, um terceiro grande ensino. И здесь, смотрите, для нас третий большой урок от Господа. Deus hoje está procurando um povo que lhe obedeça. Бог сегодня ищет тот народ, который его слушается. Deus está procurando um povo que ouça a revelação e coloque em prática. Бог ищет такой народ, который слушает откровение и который потом реализует это на практике. Não interessa ao Senhor um povo desobediente. Богу не интересен непослушный народ. Porque se for desobediente, é uma obra de Saul. Потому что если народ будет непослушным, то это работа Саула. Às vezes a pessoa está até fazendo coisa, não, isso aqui agrada a Deus. Иногда люди делают какие-то вещи и думают, что это угодно Богу. Mas se for fora do projeto, não tem valor nenhum para o Senhor. Но если это вне Божьего проекта, то это не имеет никакой ценности для Бога. Às vezes, iniciativas, boa vontade, eh, bo- eh, decisões racionais, elas não agradam ao Senhor. Inогда инициативы, хорошие рациональные решения, хорошие дела, они не угождают Богу. O que é, o que é importante, irmãos, é que nós sirvamos ao Senhor obedecendo a sua palavra. Что важно, братья и сестры, чтобы мы служили Богу и чтобы мы слушались Его Слова. Louvado seja o nome do Senhor. Слава имя Господу. Obedecer é melhor do que sacrificar. И слушаться лучше, чем приносить жертву. Desobedecer para Deus é como idolatria e feitiçaria. Непослушание для Бога– это как идолопоклонство и волшебство. Guarda esse ensino e nunca mais esqueça. Запомните это учение, никогда больше не забывайте. O Senhor tem nos orientado nesta obra há mais de 50 anos as doutrinas básicas dela. Господь нас научил в этой работе больше, чем 50 лет назад базовым доктринам. E sabe como você, servo do Senhor, membro da Igreja Cristã Maranata em Samarcã, sabe como você irá vencer? Obedecendo aquilo que Deus tem orientado. И знаете, как вы, как Божьи слуги, как члены церкви, вы сможете победить, иметь победу, когда вы будете слушаться того, что говорит Господь. Antes de encerrar aqui, que nós estamos quase encerrando, eu quero só falar mais um detalhe aqui. И перед тем, как закончить, я хочу сказать одну еще деталь. Nós temos aquilo que nós não podemos deixar de cumprir. У нас есть те вещи, которые мы не можем перестать исполнять. Um exemplo Например, é o clamor pelo sangue de Jesus, взывание крови Иисуса. o entendimento do clamor, a experiência do clamor dentro da sua casa, dentro do seu lar. Опыт понимания этого взывания крови Иисуса внутри вашего дома. Nos cultos. На богослужении это понимание. Outra, o corpo, a igreja é corpo. Другое, церковь это тело. Outra, os recursos da graça, a igreja está nas madrugadas, nos jejuns, nas orações. Третье, ресурсы благодати, церковь, которая молится перед рассветом, в молитве, в посте. A palavra ela é revelada, ela é orientada pelo Espírito Santo, ela vai além da letra. Слово, оно открыто, его дает Дух Святой, оно открывает то, что за буквой. Jesus ele vai voltar. Иисус, он вернется. Então, amados irmãos,
essas coisas, você como membro, como ovelha, como servo, você vai obedecer e Deus vai te honrar. Итак, смотрите, эти вещи, которые Господь открыл, если вы как Божий слуга, как член церкви будете этому проявлять послушание, то Бог почтит вас. Porque essa é a nossa experiência de fé. Потому что это наш опыт веры. Amém. Аминь. Encerrando agora a situação de Saul. Eu peço, por favor, que projete somente aquele slide que eu pedi para Итак, traduzir para o russo, por favor. Пожалуйста, покажите слайд на экране, если есть возможность, чтобы мы поговорили о деле Саула. Спасибо. Bom, aí está a vida de Saul, ok? И- Simbolizada nesse quadrinho aí. Итак, здесь на этом слайде нарисована жизнь Саула как образ. No início, ele começou bem, porque ele foi ungido, tinha profecia, as confirmações, ele iniciou bem. Вначале он начал хорошо, потому что он был помазан, было подтверждение, было помазание. Aí as provas começaram a acontecer. Потом начали происходить испытания. E aí chega um momento que ele começa a desobedecer ao Senhor. И потом начинается момент, когда он начал проявлять непослушание Богу. Os irmãos percebam que começa uma decadência. И вы видите, что начинается падение у него. Se ele tivesse continuado obedecendo, o final dele seria a eternidade. Если бы он продолжал быть послушным, то в конце его конец была бы вечность. Mas quando ele começa a desobedecer, existe ali uma derivação. Ele perde o rumo, ele perde o profético e cai lá no final na feitiçaria. Так, смотрите, но так как он начинает проявлять непослушание, тогда происходит отклонение, он теряет курс, и в конце он впадает в волшебство, в идолопоклонство. Então, esse ensino guarde no coração de vocês. Não percam o profético, não saiam da obediência, continuem na revelação. Итак, сохраните это учение в своих сердцах, не уходите от пророчества, продолжайте быть в откровении, продолжайте быть в послушании. Só um pouquinho, queridos, aqui. Amém. É, o Senhor, ele tem uma bênção para a sua vida e continue na revelação, porque o Senhor não quer que você termine os seus dias na idolatria. Итак, Господь имеет благословение для вашей жизни, поэтому продолжайте быть в откровении, потому что Господь не хочет, чтобы вы закончили свою жизнь в идолопоклонстве. Amém. Аминь. Agora, irmãos, encerrando essa palavra, quais foram as consequências para Saul? Ele foi para a idolatria. Como é que isso aconteceu? A palavra fala que um espírito mal da parte do Senhor estava sobre ele agora. Итак, смотрите, какой был конец у Саула. Это было идолопоклонство. Как же это произошло? Библия говорит, что злой дух от Бога, он находил на Саула. O Espírito Santo saiu, veio, Дух o Святой Senhor ушел permitiu, из него, que Saul virasse um homem oprimido pelo adversário. и Господь тогда позволил, чтобы Саул стал одержимым человеком, чтобы он стал человеком, одержимым врагом. Além disso, em determinado momento de uma guerra, ele foi buscar a direção do Senhor em uma feiticeira. И в определенный момент, на определенном этапе войны он пошел искать руководство у волшебницы. E o detalhe é o seguinte: ele perdeu a vida ali na batalha conforme a feiticeira falou que ele ia perder. И какая деталь, что он умер в битве точно так, как ему сказала эта волшебница. Ou seja, a obra de Saul morre longe do projeto, não alcança a salvação. С другими словами, работа Саула, она умирает далеко от проекта, она не достигает спасения. Terminou a vida no lugar chamado Endor, que é o lugar onde a feiticeira morava, que significa no grego oikomene, que é ecumenismo.
И он умер Não sei умер se в está месте difícil para você agora. ага, он умер в, месте, которое называлось Аэндор, если я правильно перевел. И, в переводе с греческого это имеет, значение экуменизм. Então, o importante é que ele perdeu o profético e caiu na idolatria. E é isso que Deus não tem para a igreja de Samarcã, e nem para nenhum de nós, nem para os irmãos, nem para nós aqui. И что важно понимать в этом всем, что он потерял этот пророческий смысл и впал в идолопоклонство. И Господь не хочет это, чтобы мы впадали в идолопоклонство ни для кого из нас. Quando Saul morre, Deus já tinha separado um servo chamado Davi para assumir o seu lugar. И когда Саул умирает, у Бога уже был Давид, которого он избрал, чтобы занять место Саула. O último grande ensino: sempre tem alguém para estar no nosso lugar, e ele geralmente é melhor do que nós. И последний важный урок, что всегда есть кто-то, кто мог бы быть на нашем месте, и этот человек будет лучше, чем мы. Por isso, queridos irmãos, lutem pelas vossas bênçãos, por vossas vidas espirituais, para que o Espírito Santo continue a abençoá-los. Поэтому сражайтесь за свое благословение, за свои духовные жизни, чтобы Дух Святой продолжал вас благословлять. E já no próximo culto, falaremos da obra de Davi. И на следующем богослужении мы будем говорить о работе Давида. Amém, amados? Аминь, дорогие. Amém. Tive uma visão, viu? Аминь было Pode falar, видение. pastor. Eu via que durante a palavra nós estávamos reunidos e muitos irmãos de Samarcã lançavam uma carga de uvas sobre um lagar. Я видел, что там были все в одном месте, и братья и сестры Самарканда бросали виноград в точило. E havia muita alegria naquele movimento de pisar as uvas. И была большая радость, когда это вот такое движение было, когда наступали все на виноград. Mas eu via que, mesmo sendo pisadas as uvas, não saía o caldo da uva do outro lado, o suco da uva, né, para fazer o vinho. И видишь, что несмотря на то, что все наступали на виноград, с другой стороны не вытекал виноградный сок, чтобы из него сделать вино. E, na verdade, nós ficamos ali observando e vendo que não havia não fluía o fruto da vide daquele lagar. И то, что мы видели, что плод как бы от этого винограда, то есть этот виноградный сок, он не вытекал из этого точила. Mas aí alguém percebeu que havia muitas folhas que haviam fechado a passagem do suco da uva. Но кто-то заметил, что там было очень много листьев, и эти листья закрыли вот это отверстие, откуда должен был выходить виноградный сок. Era preciso fazer uma limpeza daquele fundo ali para que as uvas pudessem, então, produzir o fruto que era o vinho. Поэтому необходимо было почистить дно для того, чтобы виноградный плод чтобы можно было делать вино из винограда. Havia clamor no nosso coração para que o Senhor operasse e limpasse, fosse tudo limpo ali para poder produzir o vinho. И мы молились в сердцах, чтобы Господь, Он очистил все внутри там, чтобы мы могли делать вино. Nós sabíamos que aquilo ia realmente ser de grande valor para a igreja. И мы видели, что действительно это будет иметь большую ценность для церкви. Porque seria o derramar do Espírito e da alegria do Espírito em especial. Потому что мы видели, что это будет излияние Духа и излияние радости Духа в особенности. Assim, passou a visão, né? Такое было видение. Amém, irmãos. O que Deus está falando, né? Итак, что Бог говорит? Irmãos, o Senhor, o recurso está aí. Итак, ресурс, он здесь. As uvas estão sendo produzidas conforme todo o projeto de Deus para esse tempo profético.
И виноград, он производится в соответствии со всем Божьим проектом для этого времени. O vinho fala da operação do Espírito, da alegria do Espírito, daquilo que está dentro do projeto do Senhor. И вино говорит о действии Духа, о радости Духа, о всем том, что находится в Божьем проекте. O próprio Senhor Jesus falou, né? Este cálice é a nova aliança no meu sangue. Сам Иисус говорил, что эта чаша – это Новый Завет в моей крови. Então, o Espírito Santo o vinho é uma simbologia do Espírito Santo, assim como o sangue de Jesus é uma simbologia do Espírito Santo. Так, вино – это прообраз Духа Святого, точно так же, как и кровь Иисуса – это прообраз Святого Духа. Então, irmãos, o que que Deus ele tem a fazer para os irmãos? Algo muito maior, uma operação muito mais evidente do Espírito Santo, mais sinais, mais dons. Итак, что Господь хочет для вас сделать? Он хочет для вас намного больше сделать, чтобы было более очевидное действие Духа Святого, чтобы было больше знамений, больше Aí, даров. Uhum. o que que impede essa operação? И что mешает этому действию? Às vezes é uma mentalidade antiga Иногда это старый менталитет. que vai atrapalhando a operação do Espírito Santo. Что мешает действию Святого Духа? A falta de compreensão do valor do poder do sangue de Jesus. Недостаток понимания ценности силы крови Иисуса. A pessoa dá ouvido ao que os outros acham e deixam de ouvir aquilo que Deus está falando. Потому что некоторые перестают слушать то, что Бог говорит. Aí o vinho fica pouco, И тогда Uhum. становится мало вина. a alegria fica pequena. É. И мало радости становится. Mas glória a Jesus que o Senhor está nos dando a bênção para alcançarmos aquilo que é profético. Precisamos deixar o vinho fluir, ou seja, Но слава Богу, precisamos que o что Espírito Santo seja derramado. Но слава Богу, что Господь нам дает понимать пророческий смысл, позволяет, чтобы вино текло, то есть, другими словами, чтобы Дух Святой у нас Amém. сливался. Glória a Deus. Amém, queridos? É isso. Аминь, дорогие. Glória a Deus. Aleluia. Amém. Algum pastor tem mais algum dom que queria passar? Кто-то из пасторов имеет еще дары? Ô, Eric, você está sem áudio. Eu tive uma visão também, pastor. Мне тоже было Vamos видение. ouvir. Amém. Eu via que no decorrer da mensagem, eu via Видишь? que era feito um anjo operava o primeiro ouvido. Я видел, что Ouvi. во время проповеди, что ангел, он действовал в ушах. E depois eu via que ele pingava um colírio nos olhos de todos nós. И потом я видел, что он капал глазные капли в глаза каждому из нас. E nos mostrava a ele um projeto de um templo novo que seria construído. И он показывал нам проект нового времени, то, что будет построено. Eu vi que nós nos maravilhávamos porque conseguíamos enxergar que o projeto já estava todo pronto. И я видел, что мы радовались, потому что мы видели, что проект весь уже готов. E no meio do ensino que foi transmitido, no meio da aula, И во время передачи слов, во время занятия, eu vi que o anjo também escrevia com o dedo indicador da profecia a palavra obediência no nosso coração com fogo. и я видел, Аллилуйя. что ангел он написал указательным пальцем, который является прообразом пророка, он написал в наших сердцах слово послушание. И оно было И ну как бы final- огнем написано. No final da visão, eu via uma senhora que está aqui conosco em especial. И в конце видения я видел одну женщину, которая с нами сегодня. Ela está com um problema na área profissional. У нее проблема в работе. O Senhor dizia: eu vou falar contigo e você vai me obedecer. И Господь ей сказал так, что я буду с тобой говорить, и ты меня послушаешься. E o Senhor dizia: ao obedecer, eu vou resolver esse problema profissional essa semana.
И Господь сказал так: если ты послушаешься, то я решу эту проблему на работе на этой неделе. Passou a visão. Такое видение было. Amém. Glória a Jesus, né? Pastor Edilson, quer comentar a visão? Olha, a visão ela traz, né, no todo, né, uma experiência, né, cada vez maior. Mas o interessante é que o senhor fala primeiro do ouvido, né? Primeiro a cura do ouvido para ouvir, né? Так интересно видение, что Господь говорит сначала об исцелении ушей для того, чтобы слышать, Depois o colírio nos olhos para que a gente possa ver. а потом говорит о каплях в глаза, чтобы мы могли видеть. É porque tudo que está relacionado à obra do Espírito envolve uma nova mentalidade, né? Потому что все, что имеет отношение к работе Духа Святого, оно включает в себя новый менталитет. E a grande dificuldade às vezes é ouvir. И иногда большая сложность заключается в том, чтобы услышать. Mas eu não me esqueço de um colega nosso, um pastor nosso, que dá uma explicação interessante sobre essa questão do Espírito Santo. Но я еще помню, не могу никак забыть нашего пастора, нашего коллегу, который очень интересное объяснение дает этого действия Святого Духа. Toda vez que fala que o vinho é tipo do Espírito Santo, da alegria do Espírito Santo. Всегда, когда говорится, что вино – это прообраз Духа Святого, прообраз радости Святого Духа. O que nós vamos falar aqui agora não tem nada a ver com beber vinho, né? Os irmãos sabem que nós não bebemos vinho. И все, что мы сейчас говорим, оно не имеет никакого отношения к тому, чтобы пить настоящее вино. Вы сами знаете, что мы не пьем вино. Mas nós sabemos o que o vinho, como que ele causa, né? O que ele causa no ser humano. Но мы знаем, какое действие в человеке производит вино. Sem entrar em muitos detalhes, uma coisa que o vinho faz é tirar o homem da sua razão. Кроме всего прочего, что вино делает в человеке, оно выводит человека из, как сказать, из состояния его разума. Então, quanto mais nós recebemos do Espírito Santo, menos temos razão na nossa mente aqui funcionando para decidir coisas espirituais. Поэтому чем больше места мы даем Духу Святому, тем меньше места остается в нашем разуме для каких-то рациональных Porque as вещей. coisas espirituais se discernem espiritualmente, né? Потому что духовные вещи нужно, о духовном нужно судить духовно. Então, a grande vitória que nós temos aí quando nós podemos ouvir a voz do Senhor e todo que obedece. Поэтому это большая победа, когда мы можем слышать голос Господа и когда мы слушаемся. Esse também foi um dos primeiros ensinos que nós aprendemos. Obedecer. Это было одно из первых учений, чему мы научились, послушанию. Nós não vamos fazer uma igreja com aquilo que nós achamos que é o melhor, que nós queremos. Мы не будем делать церковь и использовать то, что мы считаем лучшим, что мы хотим. Mas a igreja que obedece o Senhor, ela faz a vontade do Senhor. Но церковь, которая послушна Богу, она исполняет Божью волю. Então, isso é muito importante para nós, uma nova mentalidade, e especificamente o caso dessa irmã aí que o senhor mostrou, né? Поэтому для нас это очень важно, это новый менталитет, и в частности для этой сестры, которую Господь показал. E o senhor mostra para mostrar que os sinais nos acompanham, né? Acompanham aqueles que estão cheios do Espírito Santo. И Господь показывает, что знамения, они сопровождают тех, которые исполнены Святого Духа. São curas, libertações, solução dos problemas, Это исцеление, освобождение, решение проблем, a vida nos lares, né? A harmonia, a comunhão. гармония в семье, общение. Enfim, tudo aquilo que acompanha aquele que crê. Другими словами, все то, что сопровождает верующих. Amém. Eu creio que é basicamente isso, né, pastor Я думаю, Nairo? что это как Amém, раз é isso это, mesmo. пастор Найр. Amém. Glória a Jesus. Слава Иисусу. Amém. Amém. Glória a Jesus. Аминь, слава Иисусу. Então, podemos encerrar, não é isso? Eu peço ao pastor Eric Caldas para encerrar com a bênção apostólica. Я попрошу, чтобы пастор Икс, что он помолился и закончил апостольским благословением. Amado Deus e eterno Pai, Дорогой Бог и Вечный Отец, te agradecemos pela vida de cada irmão desse amado da igreja.
Мы благодарим за жизнь каждого брата и сестры в этой церкви. Te louvamos por poder aprender o ensino da tua palavra. И мы благодарим Тебя за возможность учиться из Твоего Слова. Entregamos esse culto pedindo que nos visite em dons espirituais, И мы передаем Тебе это богослужение и верим, что Ты посетишь нас духовными дарами. que sejamos visitados em sonhos para ouvir tua voz. Что Ты нас будешь посещать во снах, чтобы мы будем слышать Твой голос. E em teu nome nós dizemos И во имя Твое мы говорим, que o grande amor de Deus, o nosso eterno Pai, чтобы большая любовь Бога, нашего вечного Отца, a graça maravilhosa do Senhor Jesus чудесная благодать Господа Иисуса e as doces consolações do Espírito Santo и утешение Святого Духа seja com todos nós, irmãos amados, были со всеми нами, дорогие братья и сестры, hoje e até o dia da volta do Senhor Jesus. Amém. сегодня и до дня пришествия Господа Иисуса. Аминь.